Здравствуйте, на «Эхе Москвы» в Уфе программа «История башкирских родов». В студии Руслан Валиев и Салават Хамидуллин, руководитель автономной некоммерческой организации ШЖРС. Здравствуйте, Салават. Здравствуйте. Мы продолжаем начатый нами ранее цикл программ, посвященный возникновению Башкирской республики. Напомню нашим слушателям, что мы остановились на событиях февраля 1918 года, когда состоялся арест башкирского правительства. Ну и давайте продолжим с этого момента. В начале 18 года окончательно пути башкирского правительства, которое всегда заявляло о своем нейтралитете, дескать, мы не меньшевики, не большевики, мы просто башкиры. Нейтралитет башкирам все-таки соблюсти не удалось, поскольку логика гражданской войны, она не предполагает никаких нейтралитетов. Логика жестокая. Кто не с нами, тот против нас. Как я уже говорил, 18 февраля башкирское правительство, которое находилось в Оренбурге, по, скажем, указанию мусульманского военно-революционного комитета, была группа таких твердолобых мусульманских национал-коммунистов во главе с Галишей Мигуловым. Галиша Мигулов, кстати, позицию его трудно понять. Ученые склоняются к мнению, по крайней мере, Кульшарипов, что он вообще был принципиально противником какого-либо самоопределения. Другие авторы, например, советский историк Раимов, он его называет бухаринцем, коммунистом-бухаринцем, а бухаринцы, как известно, были как раз нигилистами в национальном вопросе. Но, видимо, скорее всего, так и было. И по указанию мусульманского военно-революционного комитета башкирское правительство было арестовано, а арестовывали непосредственно оренбургские большевики во главе с Цвиллингом. Так называемые буржуазные националисты, когда оказались в тюрьме, возник вопрос, а что делать дальше? И тут образовался военно-революционный совет Башкортостана. Группа башкирских коммунистов, которая выделилась из-за этого мусульманского военно-революционного комитета, плюс туда присоединились солдаты, прибывшие с фронта, тоже, в общем-то, подвержены большевистской пропаганде. Например, тот же Муса Муртазин, там был Газиз Аль-Мухаметов, в будущем знаменитый композитор, Бахтигарей Шафиев, Абдулла Давлетшин, Бугаудин Уриманов. И они образовали военно-революционный совет Башкортостана, заявляли о том, что они будут теперь добиваться автономии на советской платформе, что получат признание со стороны советской власти. Но советская власть, я не знаю, было ли замечено появление этого нового органа советского башкирской автономии в Оренбурге, но, по крайней мере, местные большевики во главе с Цвиллингом и Шамигуловым посмотрели, и, по-моему, через месяц разогнали этот комитет. Да, тем самым показали, что даже на советской платформе большевики не хотят и не будут признавать никакой автономии башкир. Вопреки этому растиражированному мифу, что большевики были сторонниками самоопределения народов, они, декларативно это были, но по факту, на деле, никогда не хотели признавать прав народ. Они готовы были признать Финляндию, Польшу. Уже было явно видно, что они в любом случае уйдут из состава России. А уж самоопределение башкирского народа или других каких-то народов внутренней России они признавать, конечно, не хотели. В то же время, как мы знаем, при Совнаркоме образовался комитет по делам национальности, который возглавил Сталин. При нем была группа мусульманских большевиков, коммунистов во главе с Мирсаидом Султангалиевым, которые предложили другой проект автономии, теперь татаро-башкирской Советской Республики, татаро-башкирской автономии. И 22 марта 1918 года вышел декрет СНК о татаро-башкирской Советской Республике, где говорилось, территория Южного Урала и Среднего Поволжья объявляется татаро-башкирской Советской Республикой Российской Советской Федерации. Подписали Джугашвили Сталин, комиссар по делам мусульман Средней России Муланур Вахитов, потом члены этого же комиссариата от башкир подписали Шариф Манатов и от татарских деятелей Галимджан Ибрагимов, в честь которого у нас здесь бульвар. Почему этот проект в итоге провалился? То есть на нем останавливаться долго не будем. Во-первых, против этого проекта выступили башкирские большевики. Там только Шариф Манатов подписал, а те, которые Совет Башкортостана в Оренбурге образовали, и другие большевики были против этой объединенной автономии, хотели, чтобы была советская башкирская автономная республика. Это первый момент. Второе. Наверное, более важный момент, что ни в каком виде автономии не хотели признавать оренбургские и уфимские большевики, русские большевики. То есть ярым противником Борис Ельцин, председатель Уфимского губревкома, в Оренбурге этот же самый товарищ Цвиллинг. Тогда была такая, не то что партизанщина, то есть на местах большевики, они, признавали партийную дисциплину, но они ни в коем случае не признавали таких авторитарных методов управления большевистской партией. Там еще пока сохранялись какие-то элементы демократического централизма, так скажем. И поэтому мало ли что Сталин хочет, а мы не хотим. На местах этот декрет не получил поддержки ни у башкирских, повторяю, большевиков, ни у русских, уфимских, оренбургских большевиков. Ведь и автономия башкирская, она же не получила ничьей поддержки.
Но почему она потом реализовалась? По одной простой причине. Когда уже была сформирована башкирская армия, Ахмед Заки Валиди штыками взял эту автономию. Вот у проекта татаро-башкирской автономии не было вот этих штыков, не было населения, которое готово было бы проливать кровь, жертвовать своими жизнями за эту автономию. Но самое интересное, в тот момент, когда башкирское правительство было арестовано в Оренбурге, как мы знаем, ведь автономия была провозглашена в пределах пока Малой Башкирии, но ведь на учредительном съезде в Оренбурге в декабре 1917 года были делегаты ведь со всей Башкирии. Не только с территории Малой Башкирии, юго-востока исторического Башкортостана, но и с запада, и с севера и так далее. А ведь они после съезда разъехались по домам и везде начали организовывать башкирские национальные советы. В Мензелинском уезде возник Башкирский национальный совет. В властях Белебеевского, Бирского уезда возникли Башкирский национальный совет. И даже вот на территории Пермской губернии, нынешний Бардымский район Пермского края, в селе Елпачиха, возник Башкирский национальный совет. А что такое Башкирский национальный совет у Шуро? Это вот как раз Тюбяк-Шуро, так называемый местный Шуро, органы местной власти будущей автономии. И большевики, поскольку башкирское правительство в Оренбурге было арестовано, где они могли, начали вот эти советы разгонять. Но у них не получилось это сделать в Бураево. В Бураево внезапно в феврале 1918 года, когда башкирское правительство находилось под арестом, самопровозгласился Башкирский Бураевский автономный кантон. Провозгласился и потребовал присоединения себя к Малой Башкирии. Вот это было очень важно. В качестве анклава, получается, не да, имел анклавный, он не имел, представляете, где Бураево, а где Уфа, то есть он не имел даже общей территории. Провозгласились, захватили хлеб, 500 тысяч пудов хлеба, кассу наличности 300 тысяч рублей, которые должны были по продразверстке отданы властям Уфимской губернии. Но нет, они все это конфисковали, и на эти деньги начали создавать не войско, но вооруженное формирование. Вот что писал Григорий Акимов, участник тех событий. Кулаки и бывшие на фронте их сыновья по приказу штаба организовали отряды, вооружали их чем попало. Каждая деревня должна была выставить отряд и послать его в распоряжение штаба в Бураево. В течение недели после начала восстания в Бураево прибыло 10 отрядов. Численность войска восставших доходила до 1200 человек. Командование осуществлял штаб, в который входили бывшие фронтовики, имеющие офицерское и унтер-офицерское звание. Отряды восставших должны были двигаться на город Бирск, но осложнения, вызванные недостатком вооружения, особенно боеприпасов, задерживали срок выступления. Вот. Идейными вдохновителями Бураевского восстания был башкир-вотчинник села Бураева Шарафи Хамидов и бывший депутат Первой Государственной Думы Сахибзада Максудов из деревни Дюртюли. Вот что писала газета «Кюряж», большевистская татарская газета 4 апреля 18 года. Эти враги народа подстрекали к мятежу коренные башкирские деревни, такие как Манчарово в Бирском уезде, тем, что будто большевики придут громить мечети и уничтожать религию. В результате подстрекательства в деревне Бураево возникла вооруженная группа, которая решила сражаться против большевиков. В Москве были обеспокоены событиями в Бураево. Комиссар по продовольствию РСФСР Цурюпа, или правильно Цюрупа, отбивал в Уфу телеграммы: «Прошу вас употребить все меры для локализации выступлений бураевцев, мысоволчелнинцев. Не останавливаюсь ни перед чем, никаких соглашений с дезорганизаторами, предателями. Посылайте отряды, арестуйте руководителей, предайте их строжайшему суду». Вот у нас улица Цюрупа, да? То есть опять к вопросу о его роли в истории нашего края. По его приказу жесточайше шло подавление вот этих крестьянских выступлений. Он был комиссар по продовольствию, шел отъем продовольствия, там крестьянство обрекалось на голод и так далее. В начале марта в Бураево прибыл отряд Красной гвардии, однако у них было недостаточно сил, и они отступили обратно в Бирск. Первое наступление было отбито, но потом было вызвано подкрепление из Уфы, и вот 27 марта Бураево было окружено советскими войсками, и мятеж был подавлен. Чем важно это Бураевское восстание, Бураевский автономный башкирский кантон? Во-первых, тем, что это было первое выступление, вот такое ирредентистское, да, как бы мы сейчас сказали, когда вот один какой-то башкирский анклав провозгласил себя частью автономии и потребовал присоединения. Вот это было первой ласточкой, и оно, так сказать, стало предзнаменованием судьбы Уфимской губернии. В конечном итоге, как мы знаем, вошла в состав Башкирии. Будущее, ага. Да. В феврале идет триумфальное шествие советской власти по всей территории России. Большевики на тот момент это была самоорганизованная сила. У них в руках все арсеналы, оружие, отряды Красной гвардии. Почему-то у них сильная была партийная работа, мы говорим, да, у большевиков. В каждом городе, в каждой волости они сумели организовать ячейки своей партии, которые в час Ч
вооружились, везде на местах возникли отряды Красной гвардии. И таким образом советская власть без малейшего сопротивления установилась на всей территории Российской империи от Петербурга до Владивостока. Почему в истории получило название вот это явление как триумфальное шествие советской власти. Но что произошло дальше? Почему там гражданская война? Как мы знаем, в это время Чехословацкий корпус, это те военнослужащие Чехии и Словакии, которые в ходе Первой мировой войны перешли на сторону царской армии, не желая воевать против российских войск. Потом образовался целый корпус их, и вот нужно было их вывести обратно на родину. Но поскольку тогда еще война с Германией не закончилась, нельзя было их напрямую вывести в Чехию. Было решено вывести их через Владивосток в Америку, из Америки во Францию, ну и так далее. И вот этот огромный корпус был посажен на поезда, и вот он растянулся длинной вереницей там, от Поволжья там, до Сибири. И мятеж начался, как мы знаем, с какой-то потасовки в Челябинске, там, когда из чешского вагона вышел солдат, чех, чтобы там набрать воды, кипятка, и там на полустанке подрался с солдатом-венгром, которые наоборот ехали с востока, пленные ехали венгры, должны были быть выданы австро-венгерским войскам, там, германским. И вот на полустанке произошла драка между чехами и венграми, началась вот этот чехословацкий мятеж. Троцкий потребовал немедленного разоружения чехословацкого корпуса, чехи, естественно, отказались, подняли восстание, соответственно, стали точкой притяжения всех антибольшевистских сил. И, по крайней мере, в тех городах, где находились вот эти чешские войска, везде была сброшена советская власть, и они дали толчок к организованному сопротивлению большевикам. По крайней мере, вот так считается. Сейчас вот во многих публикациях говорится, что это большевики намеренно это сделали, спровоцировали чехов вот на это восстание, якобы для того, чтобы был повод начать, вот, в общем-то, тотальную войну по уничтожению всех враждебных классов. Поскольку Троцкий отдал этот приказ для того, чтобы развязать мировую революцию и так далее. Ну, я не знаю. В Уфе какие события были связаны с этим? Давайте не Уфу сейчас мы затронем, а Челябинск. В Уфе тут как вот большевики сидели, пока они и сидят. В Челябинске вот этот штаб чехословацких войск скинул советскую власть, и вокруг вот этих чехов стали группироваться все антибольшевистские силы. В том числе башкирское правительство. Как я уже говорил, башкирское правительство находилось под арестом. В прошлой программе мы говорили. В результате налета казаков и отряда ротмистра Карамышева, башкирского офицера, они были освобождены. И вот Валиди явился в Челябинск, в штаб чехословацких войск, представился, кто он такой. Его приняли, и вот что писал по этому поводу. Их штаб-квартира в Челябинске разместилась в нескольких вагонах, пишет Валида в воспоминаниях. Я прошел к руководителю мятежа и командиру. Им был Богдан Павлу. Я рассказал им о том, что в Бурзянском, Тангауровском и Катайском и Яландском кантонах имеются наши партизанские отряды. Попросил у них оружие. Они согласились удовлетворить нашу просьбу. Решили предоставить под наше правительство здание в центральном районе города. Чехи поддержали, дали оружие, выделили здание. Все. После этого 1 июня выходит в свет знаменитое обращение, в котором башкирское правительство уже официально объявило войну Советской России и большевикам. Вот что там было. Партия большевиков, уничтожив автономию Туркестана, Казахстана, Кавказа, Крыма, Украины, Сибири и казачьего населения, наряду с этим погубила провозглашенную вами автономию. То есть это обращение к башкирскому народу, поэтому к вами. В настоящее время Чехословакии выгнали большевиков из Сибири. Остались большевики теперь лишь на мусульманских территориях, как Казань, Уфа, Симбирск, Оренбург, Туркестан. Теперь мы, башкиры, объединившись с казах-киргизами, туркестанскими мусульманами и казачьими войсками, прогоним их из нашей страны. Вставай, башкир, поднимись, мусульманин. Началось формирование башкирских войск. К лету было сформировано несколько пехотных полков. Эти полки немедленно выступили на фронт. В это время в Самаре возникло антибольшевистское правительство Камуч, то есть комитет членов учредительного собрания. Это было социалистическое правительство, все были в основном эсеры, социал-демократы, меньшевики. Камуч провозгласил себя преемником временного правительства, сторонником Антанты и врагом Германии. У Камуча не было своих вооруженных сил. Вот мало было, сложно шло формирование народной армии. И тут в этот момент, конечно, когда башкиры объявили войну советской власти и стали формировать собственные части, для Камуча это было очень ценным приобретением. Они уже готовы были что угодно признать и фактически признали автономию Башкортостана, Камуч. Поэтому, когда мы говорим, в 17 году башкиры провозгласили свою автономию, в 18 году фактически они были признаны Камучем. Ну, там всегда были оговорки, вплоть до учредительного собрания, но есть документы, которые говорят, что сейчас, пожалуйста, осуществляйте автономию, но все-таки будущий статус России мы потом решим на учредительном собрании. Ну, это нормально, в общем-то. По крайней мере, Камуч заключал договоры с башкирским правительством о поставках оружия, там, посылки башкирских воинских частей на фронт. И вот первые башкирские части выступили уже на Екатеринбургский фронт.
Первый башкирский стрелковый полк перебрасывается под Екатеринбург. Там был образован так называемый Султаевский отряд, насчитывавший более 2000 человек. Основную массу составляли башкиры, небольшие подразделения чехи и несколько дружин оренбургских казаков. И вот этот Султаевский отряд разгромил превосходящие втрое силы красных, против них 6000-я группировка Красной гвардии была, и двинулись к Екатеринбургу, и 28 июля Екатеринбург был взят отрядом башкир, чехов и оренбургских казаков. Там находилась царская семья, и вот ввиду наступления вот этих войск, как мы знаем, семья была расстреляна, царская семья в Екатеринбурге, потому что они боялись, что вот этот Султаевский отряд захватит Екатеринбург и освободит. Полковник Чечек, командир 1-й Чехословацкой дивизии, получил донесение начальника штаба Чехословацкого корпуса, полковника Червинки, который писал: «В последних боях башкиры вели себя выше похвалы и зарекомендовали себя надежными солдатами. Командир корпуса не только не встречает препятствий к формированию новых башкирских отрядов, но и предлагает оказать для этого всяческое содействие». И действительно, благодаря помощи чехословаков были сформированы дополнительные какие-то части. В скором времени башкирская армия, национальная армия, как она называлась, во главе нее главнокомандующий башкирских войск, который по-башкирски назывался Нуюн, Найон, если уж там из монгольской титулатуры было взято. Нуюном, значит, был объявлен Ахмед Заки Валидин. В организационном отношении, ведь это было структурное подразделение Народной армии Камыч, он назывался Башкирский корпус Народной армии. В Башкирском корпусе было 2 дивизии. Для гражданской войны это хорошая армия, серьезная. Но летом центральный район Башкирии также становится театром военных действий. Опорой большевиков в Уфимской губернии были боевые организации народного вооружения. Это еще с революции 1905 года, там и последующих эксов, боевики, там во главе которых стояли братья Кадымцевы, тот же Петр Зенцов, Чеверев и так далее. Из этих отрядов БНВ и отрядов Красной гвардии уральских заводов была сформирована южноуральская, вот эта так называемая партизанская армия Блюхера. Сосредоточилась на Южном Урале, но поскольку она была окружена со всех сторон, Блюхер и братья Каширины, которые стояли во главе этой армии, не знали, что делать. Одни предлагали, что надо как-то вырываться, идти в Екатеринбург, другие предлагали на запад прорываться, поскольку с востока стояли серьезные силы, отряды башкирского корпуса, казаки там были, чехи и так далее. В итоге вот эта точка зрения, вторая, она победила. И вот было решено прорываться на запад, из Белорецка в Стерлитамак, потом идти к Уфе и, в общем-то, уходить на север на соединение с Красной армией, которая находилась на Среднем Урале, там в районе Перми. Вот такое решение было принято, это было, в общем-то, решение Блюхера. Они двинулись, а их преследовали как раз башкирские части во главе с ротмистром Карамышевым, Амиром Карамышевым и тогда еще мало кому известным корнетом Мусой Муртазиным. Они гнали. В итоге южноуральская армия по меркам гражданской войны тоже была очень внушительной силой. Там 10 000 человек находилось. Надо понимать, что такое гражданская война. Это армии небольшие, там максимально, вот, допустим, казачья армия какого-нибудь там атамана Дутова 15 000 человек насчитывала. Башкирский корпус там где-то 10 000. Армия уральских казаков, там атамана Толстого тоже где-то порядка 10 000. То есть все это небольшие армии. Причем гражданская война, это кочующие фронта, не было какого-то единого фронта. Особенно в 18 году не было. Это потом, может быть, в 19-м они более или менее как-то сформировались. Там Южный фронт, Восточный и так далее. Но в 18-м это просто вот такая была лихая партизанщина. И башкирское правительство одновременно оказалось между двумя правительствами. В Самаре сидел Камыч, в Омске сидело сибирское правительство. Временное сибирское правительство, оно было более консервативно, оно было правое, оно не было демократическое. Там было достаточное число монархистов, но даже дело не в монархистах. Вообще монархическая идея, она умерла. Но там были сторонники вот такой военной диктатуры, офицеры, военщина махровая. План был такой вот установить военную диктатуру, а потом уже, так сказать, капитализм, олигархический и так далее. Вот такая была ситуация. Башкиры находились вот между двух этих правительств, и им было достаточно тяжело. Но, однако же, сибирское временное правительство 9 июля 1918 года, несмотря на то, что оно такое было правое, издало указ, тоже зачитаю: «Временное сибирское правительство не находит возможным вмешиваться во внутреннее самоуправление башкирского народа», то есть фактически признает автономию. Временное сибирское правительство может принять на себя организацию и управление башкирскими войсками, снабжение его вооружением, снаряжением и довольствием только при условии соблюдения в башкирском войске тех основных тезисов, на которых строится сибирская армия. Сибирскому правительству подчинился потом атаман Дутов, бывший союзник башкир. Ну, башкиры что же делать? Не были против, да, хорошо. Ну, логично. Да, и логично. И по идее там Валидов же, он был очень гибкий человек. И у него для общения и с
Камучем и самарцами были специально два человека, причем которые по убеждениям один подходил к камучевцам, другой, значит, к этим сибирским. Вот для общения с сибирским правительством был специальный человек, офицер Искандербек Султанов. Это сын муфтия Султанова, башкирский дворянин, потому что муфтий Султанов, он сам же был сначала, до того, как стал муфтием, офицером башкирского войска, того еще, дореволюционного. И вот тот человек дворянин, вот он ездил общаться с сибирцами, а с камучевцами ездил Мулаян Халиков, человек эсеровских социал-демократических взглядов. Мулаян Халиков, один из членов башкирского правительства, уроженец Буздякского района, деревни Актау, башкир в сословии Тептярий. Вот что писал один из непосредственных участников тех событий. Самарское правительство по духу казалось ближе к башкирскому. Оба были демократическими и стояли на платформе сохранения завоевания революции. Самарцы обещали самую широкую автономию башкирам. Но, как водится в демократических республиках, окончательное решение вопроса откладывалось в долгий ящик до созыва учредительного собрания. Пока же соглашались, в кавычках, на временную автономию. У башкир предварительное вроде признание, но все, значит, откладывали. Но, тем не менее, и сибирское, и самарское правительство боролось за башкир, поскольку приобрести вот такую внушительную вооруженную силу хотело оба правительства, и поэтому Валидов, поскольку это был прожженный политик, и тем подмигивал, и этим подмигивал, и у тех брал вооружение, и у тех, потому что ему нужно было в первую очередь вооружить свою армию. То есть это была такая игра. Как развивались события дальше, мы уже разберем в следующей нашей программе. А сейчас я благодарю нашего постоянного эксперта Салавата Хамидуллина, руководителя автономной некоммерческой организации ШЖР. Спасибо, Салават. Спасибо вам. Спасибо всем, кто был с нами. До новых встреч. До свидания. До новых встреч.